Вновь вас приветствует канал «Это не диалоги о рыбалке». А паута тут немало тоже, да? Мало. Мало? Сейчас прилетят. Ты стой, на тебе сейчас я поймаю. Ну стой! Ничего так и не поймали? Нет. Стой. Приехали на рыбалку. Че? Опа. Давай. Витя, лови. Вот тут вот, смотри, видишь, где этот перекатик маленький? Ну вот где. Там уж харюс стоит. Пошел!
за кустики вот эти, за эти зацепиться, да? Сюда кидать. Так что? Привязывай как-нибудь. Веревочка там где-то, она на пол упала, на веревочку. Так вот это же сломается, наверное. Или что, сломается? Да фиг его знает. Кулиндрик. Что, привязалась? Нет. Удочку не привяжи только. Удочку только не привяжи. Закидывай обратно. Закидывай сам. Да и здесь клюнет, если будет. Че, их коту? Конечно, кому? Хочешь, тебе пожарь. Так, стой, отец, не шевелись. Опа. Приехали на рыбалку 1000 лет. Где их брать, засуха такая? На клине вон там. Там комары съедят. Как чепокнешься в эту глину. Ведет. У него ведет. На! Отцеплять. Ты че, Витя, тяни, не стесняйся. Кидай ведерко. Паута лови. Вон на папе сидит. Сорога, видал, у тебя ушла. Какая сорога? Прям поверху за поплавком гонялась. Угу. Видел, Витя? Я видел. Да это ясь, может. Может, ясь. Да. Витя, ведет у тебя же. Ты что спишь-то? Тащи его. Крепко держи. Крепко держи. Все, вытаскивай. Отцепляй. Вон. Вон маленький паук лежит. Давай маленького. Ну я его только что поймал. Клюет? Нет. Витя, закинь удочку в воду. Больше всех кричал рыбачить, но нифига не рыбачит. Удочку не умеешь закидывать. Ну так научиться надо. Сюда что? Ну и что, Витя? Не клюет? Витя, комары съели? Угу. Давайте попробуем.
Окушок. Окушок. За поплывком следить. По утам мне кто-нибудь даст? И тебя клюет. Тучка какая-то пришла, стемнело. Стемнело. Витя. Вообще никакого. Перерыв. Куда сороги-то делись? Что делать? Сороги. Солнце ушло и клевать перестало. Вон на парке полки. Блять, сорвалась. Болта нет. Давай пока рыбачим, ты лови. Хорошо? Угу. Червяки надо. Смотри, как бы хорошо. Вообще неудобно рыбачить. Берег, ну, сразу, блядь, по шею будешь в глине ну, сидеть. Здесь. Нифига не клюет. Интересно, не клюет. Ты поедем? А куда поедем? Не знаю. Что? Да. О, сплавилась рыба. Кусает.
Там мелко? Не видно рыбы. Там мелко и рыбы не видно. Ну она это, мелочь. Малек. Фальшок. И щуки не видать, чтоб стояла где-то. И вроде заливчики хорошие. У тебя блеста навесла. Она по берегу так взяла, мы же не шли, она вон открыла, вон стоит. А кого там, какая-то щука? Нет, а там-то мы вот с кургана вот такую выгнали. Где? Вот там, вон, так мы ее выгнали уже на реку. Вот тут только что мальков гонялся. Какая-то к черту щука, вон она, смотри. Вообще вот такусенькая. Побольше было. Где? Вот тут, я тебе говорю, мальчок нам чуть набили. Опа! Кусала! Вот такая опять. Да? Да. Прикинь, куснула. Воблер этот, резина чуть меньше ее нам. О, мелочь гоняет. Штучки-дрючки эти. Витя. Опа, опа, оп. Брал. Брал мелкий. От этой фигни мальки шкирятся. Хотит клевать щука, сука.
получается сегодня скучная рыбалка.